В древние времена у беременной существовал один запрет. Считалось, что она не должна играть с кошкой, даже брать ее на руки, иначе у ребенка будет много врагов. Почему? Такими поверьями люди пытались обезопасить себя от того, чего пока не знали. Ведь возбудитель токсоплазмоза, очень опасного заболевания для будущей мамы, который переносится кошками, был открыт только в начале 20 века. Женщина могла заболеть и не знать об этом. Но связь с животными наши предки узрели очень четко. И такие, на первый взгляд, странные суеверия им помогали. Еще больше интересного контента ищи на моем канале.